Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами продолжим нашу беседу. Мне тоже понравилось с вами вот так беседовать. Огонь раскрепощает и освобождает мысли. В прошлый раз на чем мы с вами остановились? Мы остановились с вами на рекламе. К рекламе мы вернемся. Сегодня я хочу поговорить немножко о другом. О теме самой рекламы. И о том бисере, который метать-то, в общем-то, нужно. А то смотришь иногда рекламу, да, и видим, какие усилия прикладывают, серьезные усилия прикладываются. И, в общем-то, и видишь, что иногда эти усилия-то пустые. Тратить свои ресурсы, свое время, свои знания. А итогово это, в общем-то, мелочь. И цель мелкая. Мы рекламируем, мы продаем. Ну и вот здесь, именно на этапе выбора цели продажи, идет отбор твоего выбора, набора конечного продукта, что ты будешь иметь на выходе. Одно дело, когда на конечном этапе прибыль хорошая тебя ждет. И это будет не разовый выхлоп, да, что ты получил какую-то прибыль, и все на этом. И все закончилось. А это именно будет достойное вознаграждение на вложенные тобой затраты. Вот это ценно. Вернемся к самому началу. Что вообще такое бизнес? Это есть некое действие, рассчитанное на получение прибыли. Хорошо, я согласна. А за счет чего прибыль? За счет твоих действий. То есть, вот, какой-то скажете, да что-то масло масляное, круг. А это и есть круг. Бизнес – это круг от твоих действий. Ты начинаешь, предпринимаешь какое-то дело, ты вкладываешь. Получаешь прибыль и снова вкладываешь. Вот это и есть твой собственный круг. Это твой выбор. Ты получил мотивацию. Стоп, давайте придем к такому вот. Ты получил мотивацию. Ты пришел в интернет, начал смотреть, что вот один заработал, второй заработал, а еще мотивация идет, громаднейшая мотивация идет. Работай 2 часа, получи миллионы. Заработай столько, сколько ты бы не мог заработать, будучи, как говорится, исполняя свои какие-то обязанности. Хорошо, хорошо. Ты принял мотивацию. Ты принял мотивацию на свой счет, и ты решил, что да, что я в конце концов, я действительно, я умный, разумный, у меня есть сила воли, у меня есть желание, огромное желание выйти из этого, в общем-то, рабского круга просто простой работой. Я мотивировался, я очень сильно мотивированный. Я хочу сделать бизнес. Принимаю именно твой этот порыв, он принят за основу, что ты, получив такую мотивацию, первое, что ты сделаешь, ты скажешь: да, я хочу. Была такая фраза, подписная фраза. Скажи, ты хотел бы получить прибыль? Ты хотел бы иметь деньги? Да. А что ты готов сделать для того, чтобы получить эти деньги? Ой, да все готов. Идем дальше. Вернемся именно к нашей сегодняшней теме.
за счет чего ты получишь вот эту прибыль? За счет вложений. Надо вложить свои средства и свои ресурсы. Что относится к средствам? Ресурсам, да? Это твои деньги, твое время и твои знания. Что самое доступное из этого набора? Вот самое доступное. Вот ты бы сейчас в сию секунду сказал, что я могу сделать вот это вот и без всякого ущерба. То есть не вставая с дивана. Как нас учит мотивация, не вставая с дивана, ты можешь то-то и то-то. Вот деньги, время, знания. Вот 100% говорю, ничего. Ничего из доступного для тебя нет. На все нужно приложить усилия. Ну, мы же крутые, мы пришли бизнес делать. Мы самые мотивированные. Так почему же эти мотивации испаряются сразу же на первом же этапе? Как только дело доходит до сути. Если вклад, то, конечно, то лучше копеечный. Если время, украдкой. Если знание, а оно мне надо? А зачем тогда все это? Я вот совершенно искренне сейчас задала этот вопрос тебе, не для красного словца. Подумай и сам себе ответь на вопрос. Зачем ты приходишь в бизнес? Если ты не хочешь с самого старта отдать свои ресурсы для самого бизнеса, тебе жалко время, тебе жалко учиться, тебе жалко вложить деньги. Ну, конечно, если ты начинаешь на пороге неизвестного, и страх потерять то, что имеешь, является вот общей прерогативой. Биг-Бихов доказал свою состоятельность. Показал на деле, что достоин твоего старта в бизнесе. Но это платформа, на которую ты можешь встать и опереться. Инструмент, в котором ты можешь работать. Твой плацдарм для получения необходимых навыков, знаний, которые ты получишь. Пользуйся. Пользуйся, вкладывай, только не останавливайся. Сказав А, говори Б, С, Д. Вот используй все ресурсы на полную катушку. Свое время, свои знания, свои деньги. Вкладывай по максимуму. И вот тогда отдача будет действительно максимальной. Ну вот, наверное, на сегодня все. Я не хочу твое время, пока оно у тебя, для тебя какую-то цену имеет, я не хочу эксплуатировать его. Приходи ко мне на беседу завтра. Нам еще о многом о чем поговорить.